И всем привет, с вами снова Макс. Мы продолжаем выживание в игре выживание на Диком Западе. Скорее всего, это будет последнее видео по этой игре, потому что, просмотров мало, и я скачаю, наверное, другую какое-нибудь выживание, другое. А вот в сегодняшнем видео возьмем револьвер, походим там, погуляем в этом, может быть, какой-нибудь лут наберем. Хотя, зачем уже? Так, где наше сверхоружие? Вот оно. Стоило, так и не собрано. Побежали. Так, с какого-то 50, а тут. Ого. Так. Показать. Давайте сюда сходим. Так, ходим пастбище бизонов. Ну что? Испытаем оружие. Что это? Что-то не вижу врагов. Иди сюда. Давай, иди сюда. Один раз. Сюда. Так, стойте, давайте это. Может, сможем... Иди. На локацию там другую. Блин. Можем же эту громилу убить? Или нет? Короче, что-нибудь да будет. Вот сюда. Сюда же, да. Так, это... Побежали. Так, у меня тут хранилище, столько всего. Следы перестрелки. Бедные лошадки. Так, хранилище забрать. Сюда положим. На всякий случай. Что-то я громил не вижу.
Увидел. Вау. Громилу убили. Он покатился куда-то. Ай-яй-яй, я сейчас сдохну. Фу, блин. Просто одно касание и все. Что там у лошадки? Слушай, подожди, брат. Иди. Да, тут много чего можно полутать. О, здорово. Блин, заново теперь лутать. Смотрите, какая у него поза. Умер в танце. Ого. Меня бьют. Так, вот это заберу. Хотя я все равно уже пользоваться не буду. Я хочу вас обещать. Воу-воу-воу. Капздец. Не ожидал я. Да ладно. Все равно последнее видео, уже конец. Голые, голые. Так, давайте переоденемся. Нет, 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 стоп. Чтобы нормально закончить игру. Че, шляпы нету? Обалдеть, шляпы нету, прикиньте. И как мне? Шляпы нету, и все. Смотрите, извращенец голый какой. Ну прикиньте, шляпы нету. И как это? Как мне? Вообще. Слышь, пугало, дай мне шляпу. А? Дай. Дай. У пугала нету текстурки, я понял. Так. Да, жаль. Шляпы нету. Ну что, я думаю, буду заканчивать. Вот такая была игра. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Скачивайте эту прекрасную игру. Ну, с вами был Макс. И с вами был Макс. И всем пока. Пока, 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 пока. Сейчас пугало застрелю. Всем пока.